Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Андрей Сичковский. Мы сегодня будем говорить о основных принципах организации культурных, образовательных, любых, в принципе, событий. Я думаю, мой опыт вам пригодится, потому что это опыт более чем 20 лет организации различных фестивалей. Должен заметить, что профильно никогда этому не учился, и все знания, которыми я с вами буду делиться, они основаны на персональном опыте, опыте проведения различных мероприятий, что, мне кажется, еще более ценным, чем просто мертвое академическое знание. Итак, основные, основная идея, любой, э, любой проект, любое событие, основывается на определенной идее или проблеме, которую вы хотите решить. То есть иногда события организовываются, будучи привязаны к какой-то календарной дате. Это чей-нибудь юбилей, это какое-нибудь событие историческое, или, возможно, это какая-то проблема, которую вы хотите решить, или, возможно, это какие-то артисты, которых вы хотите представить, или какой-то образовательный курс, который вы хотите провести. В конечном итоге, когда вы для себя сформулируете эту идею, вам будет уже проще ее наполнить теми событиями и той формы, то есть создать ту форму, как вы хотите представить эту идею и каким образом это должно происходить. Когда у вас появляется идея, например, как может формироваться идея? Если это календарное событие, могу сказать из примера моей практики, например, фестиваль 90-летия Одесской киностудии, который, безусловно, был привязан к определенной дате, и он одновременно был привязан к дате, но также и должен был решить определенную проблему. Это было 11 лет назад, когда киностудия находилась в сумасшедшем запустении, и очень хотелось привлечь внимание общественности для того, чтобы ее не продали с молотка. Таким образом, Родилась идея собрать все виды искусств, так или иначе объединенные кинематографом, для того, чтобы поддержать, собственно, Одесскую киностудию, поддержать легенду мирового кинематографа. И, ну, достаточно пафосно звучит, но действительно это так. Киностудия легендарная, большое количество интереснейших фильмов было на ней снято. Бывает, что действительно это привязано к определенной локации. Когда вы хотите, например, у себя во дворе провести определенное событие и решить какую-то проблему, которая находится в ней, например, ну я не знаю, это может быть проблема подъезда через, ну там через ворота не знаю там очень разные задачи могут быть или там проблема с крышей проблема с навесом или что-либо что может быть связано таким образом соответственно вы отталкиваетесь от этой идеи и формируете уже определенную концепцию каким образом это сделать так чтобы людям было интересно каким образом это организовать так чтобы те люди которых вы приглашаете смогли выступить там достойно от идеи у вас начинается в дальнейшем формирование непосредственно программы, а также понимание, в какой локации происходит это событие. То есть если это происходит, например, во дворе, вам обязательно нужно учитывать большое количество факторов, связанных с подготовкой пространства, таких как, например, погодные условия, это может быть дождь, это может быть снег, это может быть сильное солнце. И, конечно, будет хорошо, если вы эти моменты предусмотрите, для того, чтобы в случае, если такое происходит, чтобы ну, ваше мероприятие не останавливалось и зрители не отвлекались на подобные факторы. То же самое касается определенной подготовки, связанной, например, там, стулья, сцена, вот те необходимости, которые могут быть привязаны в той или иной степени непосредственно к задачам вашего проекта. Очень интересный момент – это все-таки наполнение. Что же у вас будет происходить? Чаще всего это связано с теми или иными людьми, которые будут или читать лекцию у вас, или представлять какую-нибудь театральную постановку, или играть какую-нибудь музыку, или проводить какой-то гастрономический движ, там, может быть, готовить что-нибудь вкусное, огромную, огромный чан ухи, или, например, миди, или салат, фаршмак, все что угодно. Соответственно, каждый из этих Каждое из этих направлений требует определенного внимания к деталям для подготовки. То есть нужно продумать, ну, если это, например, кулинарная история, когда можно закупить эти продукты, соответственно, формируется бюджет, какие понадобятся для этого элементы посуды, где это можно хранить, сколько оно должно стоять, за сколько нужно начинать готовить. И очень важный момент, как об этом красиво и вкусно рассказать, для того, чтобы те люди, которые к вам придут, захотели прийти не только сами, но и привести своих друзей, соседей, семью, может быть, кого-нибудь еще. То же самое касается, например, образовательных проектов. Например, для лекции может понадобиться а, проектор-экран или флипчарт, или, а, если это какие-то практические задания, элементарно, листики и ручки. То есть огромное количество вещей. Если это листики, ручки, люди что-нибудь пишут, значит, возможно, им понадобятся а, столы, на которых это можно сделать. Это, собственно, та техническая задача, которую вы прописываете по каждому из проектов. И то, что вы делаете себе так называемым а, чек-листом, то есть определенной а, последовательностью событий, а, без которых не произойдет ваше ваш проект. То же самое касается, например, музыкантов. Если человек играет, например, на инструменте, который нужно каким-то образом подзвучить, или, например, на клавише. Клавишу нужно включить элементарно в розетку. Значит, Соответственно, вам понадобится удлинитель, и чтобы этот удлинитель протянуть через что-нибудь окно, например, с тем тоже нужно договориться. Если это звуковое событие, или вы показываете, например, там кино, или что-нибудь еще, вам стоит согласовать возможность громко звучать, достаточно громко, с соседями, которыми, может быть, это так или иначе может помешать. Соответственно, все эти факторы так или иначе влияют на формирование программы. Безусловно, программа также требует выстраивания определенной последовательности. То есть для того, чтобы вы успели продумать не только, как она будет представлена в ходе самого мероприятия, что зачем идет, с <coughs> закладыванием закладывание определенного времени на перестановки, если они требуются, и так далее. На анонс, то есть выходит, например, человек, представляет великолепного музыканта, который сейчас нам что-нибудь сыграет и, возможно, даже споет. Есть определенный фактор также подготовки, потому что если, например, вы хотите показать кино, вам нужно, конечно, заранее включить проектор, проверить, как оно работает на экране, все ли хорошо видно, нужно ли что-нибудь там затемнить, может быть, там как-нибудь еще подготовить эту локацию. Это все требует определенного времени и требует определенной последовательности событий. Таким образом, грубо говоря, у нас складывается определенная программа событий исходя из которых каждому из участников вы задаете те или иные вопросы, связанные с подготовкой. То есть, если, например, это человек, который приезжает из другого города или другой страны, необходимо согласовать все нюансы, связанные с его пребыванием, с его визитом. То есть, это и момент, как человека сюда привести, то есть, там, какие-то транспортные вопросы. Кто его встречает, как его поселить, кормим мы его или не кормим. Если это человек впервые в Одессе, конечно, мы, люди гостеприимные, хотели бы рассказать больше о нашем городе и если это фестиваль, тоже очень важный фактор, нужно постараться сделать так, чтобы люди, которые приехали на этот фестиваль, имели также некоторое время в своей программе для того, чтобы между собой пообщаться. Соответственно, это очень интересный фактор, потому что, может быть, именно на вашем фестивале эти люди первые и, возможно, в последний раз увидятся и смогут познакомиться между собой и познакомиться с тем, чем, вы, чем они занимаются. Таким образом, кстати, иногда рождаются совершенно новые проекты. Например, на джазовом фестивале для нас такой формат – это формат джемсейшенов, который проходит после каждого фестивального дня, когда в основной программе фестиваля люди играют свою музыку, а на джемсейшене они не могут создавать что-то свое уже в режиме свободной импровизации в режиме э, общения не только вербального но и собственно музыкального э, отдельный фактор безусловно который нужно предусмотреть э, это момент коммуникации с э, общественностью то есть каким образом вы расскажете о вашем проекте и здесь тоже есть несколько стадий э, подготовки э, первая стадия касается непосредственно самой идеи вам нужно уметь хорошо описать э, что это за проект о чем он и э, какие задачи он решает, и кого вы, собственно, привлекаете. Основные задачи, которые, основная информация, которую погружаете куда-нибудь на афиши, или в Facebook, или э, в телеграм канал или просто, не знаю, на, на какую-нибудь небольшую листовку, которую вы вешаете э, в подъезде, которая выступает фактически информационным э, таблом, вы э, освещаете основную информацию, что, где, когда. То есть э, что это у нас, что именно будет происходить. Здесь вы можете желательно иметь какое-то яркое название, которое будет маленьким, емким, которое будет запоминаться и которое фактически станет именем нарицательным для вашего проекта. Точно так же очень важно рассказать, что будет происходить, когда это будет происходить, а именно дата и время и, конечно же, место. И желательно людям указать, если есть какие-то сложности, например, с поиском локации или кодовым замком на, на дверях вашего, вашего двора, или что-нибудь в этом роде, конечно, желательно эту информацию указать. Дальше. Рассказывая об этом, например, на встрече в Фейсбуке, или где-нибудь вот на подобных информационных каналах, или готовя пресс-релиз, очень важно, помимо того, что вы расскажете о самом проекте, его краткое описание, что является для вас целью финальной. Это очень хорошо также, эта информация работает не только для э, прессы, но также поможет вам, например, заполнить грантовую заявку, если вы хотите подаваться на какое-нибудь финансирование. И для фондрейзинга, то есть для поиска финансирования, в принципе, очень важно э, четкое понимание того, что э, и как вы себе это видите. В идеале, если вы делали уже какие-то проекты, тоже их представить, показать фотографии и так далее, и так далее. Э, и это тоже очень важный фактор, который вам пригодится на э, любом из проектов, которые вы делаете, очень важно все постараться задокументировать как можно больше фотографий как можно лучшего качества желательно видео возможно какие-то отзывы если получится интервью если есть какие-то публикации в прессе чтобы вы это сохранили это вам поможет впоследствии организовать последующие ваши проекты таким образом у нас появилась уже идея, у нас появилось определенное наполнение, мы уже знаем, как об этом всем рассказать. На этой стадии нам очень важный момент и фактор, без которого, к сожалению, не двигается ни один проект, это, собственно, составление определенной сметы или бюджета, который в себя включает, в общем-то, все необходимые факторы по подготовке локации. Здесь нужно понимать, что когда вы приходите на локацию, вы должны себя представить не только артистом, который там выступает, которому, безусловно, понадобится, например, которому понадобится более-менее комфортное взаимодействие на сцене со своими э -э партнерами или подельниками, э -э и э -э кроме того стоит задуматься о том, как вы, как зритель будете воспринимать. Э -э это пространство, то есть насколько комфортно вам будет сидеть. Возможно, вам понадобятся какие-то действительно навесы, стулья или вы предполагаете другой формат. Возможно, вам понадобится туалет почти наверняка, если мероприятие длится достаточно долго. Скорее всего, вам понадобится какая-нибудь питьевая вода, особенно если речь идет о жарком периоде или, например, горячий чай, если речь идет о каком-то событии в более прохладное время на открытом воздухе и так далее, и так далее. Таким образом, вы продумываете все эти детали и выписываете э, на один листик. На самом деле, э, мой опыт говорит о том, что лучше всего писать, при этом писать именно от руки и на бумаге, даже не в компьютере. Потому что последовательность тех вещей, которые вы записали, помогает это все структурировать в вашей голове. И лучше всегда нафантазировать, написать больше, и потом уже трезво осмыслив все это дело, какие-то пункты вычеркнуть. Это всегда лучше, чем что-либо забыть. Соответственно, у вас есть пункты для формирования бюджета. Это. Подготовка локации ⁇ это ваше творческое наполнение, это ваша техническая реализация. То есть, если вам нужно представить фильм, скорее всего, это проектор-экран. Это электричество. Если у вас нет ближайшего в доступе электричества, вам нужен, например, генератор. При том, что генератор тоже нужно продумать, чтобы он находился где-то в достаточном удалении от, например, выступающих музыкантов, для того, чтобы он не мешал им своим зву звуковым фоном. То есть это по технической составляющей. По артистам все нюансы, которые вы можете пересмотреть, точно так же, как по прессе, вплоть до того, что пресс-релиза нужно распечатать, вы это все продумываете вы это все опять-таки пишете на листике, и когда у вас сформировалась общая цифра, вам стоит в любом случае заложить еще процентов 15-20, от уже сложившейся суммы бюджета, которая будет вашим запасным бюджетом. Практика показывает, что даже очень хорошо продуманные проекты, даже проекты, которые происходят на протяжении многих лет каждый год на одной и той же локации, обязательно э, готовят вам какой-нибудь сюрприз, какой-нибудь форс-мажор, который так или иначе все равно связан с необходимостью срочно куда-нибудь поехать на такси, например, что-нибудь привезти, или что-то поменять из технического оборудования, или, ну, там, возможно, бесконечное количество разных факторов и нюансов, которые предусмотреть достаточно сложно. Собственно, для этого мы используем вот наш фактор самого резервного бюджета. На этой стадии, конечно, начинается уже поиск партнеров, поиск возможных спонсоров. И здесь тоже важно понимать, что далеко не всегда спонсоры готовы поддерживать вас непосредственно финансово. То, что их интересует в первую очередь, это, безусловно, промоушен, то есть репрезентация их бренда. И чем более масштабный у вас проект, чем более широкая аудитория, если она особенно попадает в целевую аудиторию конкретно этого бренда, этого продукта, который представляет спонсор, у вас значительно больше шансов обрести их поддержку и помощь. Соответственно, мы им предлагаем размещение логотипов на всех видах, например, полиграфической продукции в сети интернет, на сайте, в зависимости от того, насколько мощна у вас компания. Вы можете предложить им размещение рекламных конструкций на самой площадке фестиваля, упоминания во всех пресс-релизах и так далее, и так далее. Вплоть до того, что человек, объявляющий выступающих, в общем-то, может поблагодарить спонсора со сцены. Это вполне нормальная практика для многих проектов. Вот. и здесь надо понимать, что действительно далеко не всегда а, речь идет о том что это непосредственно денежная поддержка проектов вы можете включив как ну, фантазию можете продумать а, момент, того, что, например, вам нужна вода для мероприятия. Вы можете под рекламу, например, предложить размещение рекламы на вашем мероприятии и взамен получить несколько ящиков воды, например, или коньяка, если у вас есть такая задача. То же самое касается технических каких-то вопросов, то же самое касается вопросов логистики. Один из классических примеров на некоторых из наших фестивалей нам удалось договориться с одной логистической компанией, которая под рекламу обеспечила нам достаточно серьезный объем перевозок по Одессе, и для нас это было большим спасением, потому что во-первых, у них есть отработанная система логистики и вполне ну, такой широкий выбор различных машин. И, соответственно, мы можем таким вот образом для себя решить эту задачу. Соответственно, здесь все эти этапы требуют, безусловно, очень хорошего хорошо продуманной и понимание всех задач, а с другой стороны, безусловно, коммуникация. То есть коммуникативных навыков, потому что через коммуникацию строятся все основные вещи. То есть ваша фантазия, плюс коммуникация, плюс хорошая идея и немного удачи. И, в принципе, проект может быть реализован совершенно любого масштаба. И чем больше у вас будет опыта, чем больше вы будете этим заниматься, тем легче, конечно, и проще вам будет даваться все эти вещи. Таким образом, идея, концепция наполнение, участники, локация, промоушен, бюджетирование, проведение самого мероприятия и, безусловно, то, что называется постпромоушеном. То есть, когда вы просто делаете хорошие фотографии, собираете эту информацию, это помогает вам продвигать проект в дальнейшем и готовить следующие проекты. Вот, собственно, основные принципы, которые работают в любом масштабе. Если это маленький день рождения или многотысячный фестиваль, принципы остаются одними и теми же. Это всегда вопрос в нюансах, вопрос в вашей фантазии, вопрос ваших коммуникативных навыков. Я пожелаю вам успехов и будем рады ответить на ваши вопросы при случае.